Об этой истории без преувеличения слышали уже все. Мало кого оставил равнодушным широко разошедшийся по соцсетям видеоролик, снятый вошедшими в одно из селений украинскими солдатами. Вышедшая им навстречу старенькая бабушка ошибочно принимает их за россиян и берет с собой красное советское знамя победы. Пожилая женщина вначале обрадовалась, думала, это российские бойцы, вышла встречать с красным флагом, начала благодарить. Они втоптали в землю советское знамя, с которым к ним навстречу вышла старенькая бабушка а взамен предложили ей консервы и хлеб. И тогда бабушка демонстративно возвращает им продукты и требует вернуть знамя, за которое воевали ее родители. Во, во, встречает бабушка. Видите, с красным флагом российские войска встречают. О, хорошо. А ну, разверните вот эту тряпочку. Знамя, знамя разворачивайте, да, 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 да. Подходите, во, о, о! Вы нас ждали? Да, ждали, конечно. Ждали, да? ждали. И молились за вас, и за Путина, и за весь народ. Конечно, конечно. Спасибо. Вот. Сейчас я вам же отблагодарю вот это э, то, что вы ждали. Давай. Давайте мы вам дадим продукты. А именно, <Под Dietary> главное, чтобы вы за русский мир держите. На Путина. Надо так... держите. Вам надо. Держите. Вам держите. надо. Давайте, давайте, давайте. Давайте, держите, господин. Слава Украине. Слава Украине. Да. А вы и... выйдете. Флаг, ну, да, мои родители, ой, парень, парень. флаг забери это. Да. Красный флаг. Под ним был сокрушен нацизм. Значит, ясно, кого ждали и как им жилось под той украинской властью. У меня просто нет слов. Знаете, говорят, преклонный возраст. Так вот, сейчас не знаю, как вы, а я увидел, что значит непреклонный дух. Вот таких защищать святое дело. И видит Бог, есть кому защитить. Я плакал, когда она сказала, мои родители погибали за этот флаг, а ты наступаешь на него. Это очень трагично. Уважение ей за то, что даже после того, как они раскрыли, кто они такие, она сказала, что не хочет от них еды, которой, вероятно, отчаянно нуждалась. Великая женщина. Меня приводит в ярость то, как вели себя эти бандиты. Наверное, она хранила этот флаг десятилетиями, а они его топчут. Позор им. Уважение этой железной бабушки. Привет из Норвегии. Эта старушка показала всем, что такое достоинство. Бедная бабушка, молюсь за ее безопасность. Без комментариев, просто огромное уважение к бабушке, ее достоинству и храбрости. Привет из Сербии. Мы живем в мире без принципов, без верности, где каждый хочет быть на стороне показухи. Я восхищаюсь этой старушкой, потому что, несмотря на голод, она никогда не изменяла своим убеждениям. Это видео очень ранит мое сердце. Эта бабушка такая храбрая, я искренне надеюсь, что с ней ничего не случилось. Этот солдат кусок дерьма, лишенный всякой человечности. Она просто гордилась своим флагом и Отечественной войной, на которой погибали ее родители. Она скорее умрет с голоду, чем примет пищу от врага, который не уважает историю ее страны. Надеюсь, с ней и ее мужем все в порядке. Меня это так огорчает и злит. Правда о том, что происходит на Украине, должна выйти наружу быстрее. Люди страдают, и я в бешенстве, что моя страна поддерживает фашистов и лжецов. Молюсь за этих людей и за тех, кто сражается, чтобы защитить их. С любовью и молитвами из Миссури, США. Уважение из Индии, храброй старушки. Советский Союз навсегда останется в наших сердцах. Я желаю его возрождения. Бедная женщина. Она была так счастлива, пока не поняла, что это были не они. Мы китайцы все еще испытываем сильные чувства к этому флагу. Я действительно разозлился и опечалился, увидев это, и заплакал. Вы хотите сражаться за свою землю, это нормально, но сражайтесь с солдатами, а не со своими стариками и историей. Она была такой смелой, она должна быть лицом сопротивления ЛНР-ДНР. Она уважает свои принципы и достоинства, и не разменивается на деньги и еду. У старушки на мизинце мужества и достоинства больше, чем у всех насмехающихся на дни нацистов. Она является символом мужества и достоинства.